Шевкет підтвердіть, будь ласка, чи правда що сьогодні справді вихідний день зробили в Криму? Тому що от це святкування ураза Байрам, і що це вперше таке? А, да, і серйозно такі річ, в дійсно году впервої кримська власть підписала указ, що ураза Байрам та вот, правильно називається ураза Байрам, его, да називається Ораза Байрам, і сьогодні вирішили зробити вихідний днем. И все отдыхают. И как мусульмане, так и православные, и христиане. Это впервые такое за 22-23 за года, как мы проживаем, такого не было. Но а раньше как у нас было. Если ты желаешь там пойти на намаз или отпраздновать, ты мог бы отпроситься, тебя пускали. Но не всех. Официального разрешения, что все могли отдыхать, такого не было. Это впервые у нас. Это фактически И... Это фактически вот первый такой, я не знаю, может быть для для крымских татар именно первый такой шаг крымских властей, которые вы оцениваете как положительный, я так понимаю. Ну, один из положительных моментов, можно сказать, да. да но вот наши депутаты, которые были верховно ради Крыма, они пытались э, включить трудовой кодекс эпизод, однако не получалось добивались, они принимали в Крымском парламенте, пытались передать Верховную Раду Украины, однако там не удобряли, потому что э, трудовой кодекс действует на всей территории Украины, поэтому не могли включить отдельно, чтобы для жителей Крыма, так как э, большинство мусульман Украины проживает в Крыму, э, как бы исключение в трудовом кодексе сделать не могли. Поэтому этот вопрос долго муссировался и оставался в таком подвешенном состоянии. Э, лично создавались какие-то комиссии, что нужно доработать, отработать, но в итоге результата не было. Но вот в этом году нас mm -hmm. немного так порадовали. Угу. Шевкет, скажите, а как это восприняли э, вот жители э, Симферополя и других городов Крыма, которые не есть мусульманами, которые не есть крымскими татарами? Как что они вообще вам говорили? То есть они спрашивали, что это за праздник такой, почему вы празднуете? Э, Нет, как это? многие знают, потому что это каждый год проходят, уже люди знают. И э, христиане некоторые, которые в живут, они тоже выходят поздравляют. И для них это уже как бы не удивление. И для них уже дополнительный выходной день, я думаю, они не откажутся от этого выходного дня и на работу не пойдут работать, знать, может быть, протест или чего-то наоборот, и отдыхают. Uh -huh. Да, но никаких возражений, думаю, не было ни у кого, чтобы лишний день отдохнуть. Скажите, пожалуйста, нам, просто я, например, плохо ориентируюсь в религиозных праздниках мусульман, что входит в празднование этого праздника, я ошиблась, Раза Байрам, правильно -да, я сказала? -да. Да. Да. А да, ну смотрите, у нас пост проходит 29 или 30 дней, после этого уже, когда выходит новая луна, появляется следующий месяц, например, после месяца Рамадан, следующий а у нас появляется значит, новый месяц, уже можно праздновать Лоза Байрам. И вот сегодня вы, как в студии слышал, говорили 7 часов 11 минут был Байрам Намаз, все мусульмане, мужчины, это старики, взрослые мужчины и дети, также идут в мечеть, но если нет мечети, вот вы тоже говорили, в доме профсоюза, в доме пионеров у нас проходило в Симферополе, потому что мечети катастрофически, можно сказать, не хватает, люди вынуждены заходить в какие-то спортзалы, проводить Байрам Намазы, и после Намаза люди поздравляют друг друга, расходятся по домам, поздравляют свои семьи, также посещают кладбище, а родители, родственники, которые похоронены. Нужно помолиться. Да, и после этого уже возвращаются домой, и дальше соседи поздравляют а других родственников, ждут гостей. А в основном а, и дети радуются в этот день, так, а, так как и старики, и взрослые угощают там к примеру. Если даже а, в таких массивах компактного проживания крымских татар а, о, есть, ну, сказать, или в такой же традиции даже обычно, дети собираются, ходят по улице, а, как калидует, можно сказать. Uh -huh. Вот ходят по улицам и все это то есть кто деньгами, кто еще что-то приглашают домой. Да, дети дети тоже радуются. Uh -huh. Праздник так сказать, для всех. Спасибо Шевкет, благодарю вас.